Римские портреты. Поэзия Владислава Мартыновича, часть 3. Ливий. В эпоху больших нестроений, среди разочарованных бывших, на мир притягателен древний, которым душою мы слышим, который мы видим сознанием и чувством самим осязаем, к нему обращаем желание и странствовать в нем начинаем. История – это вопросы, к себе обращенные вечно. Они виноградные лозы, с вином, что струится беспечно, и тем достается, кто выждал и вытерпел времени норов, историк, беглец и подвижник, прошедший долины и горы. Где корни величия предков и в чем торжество их победы? Об этом мы думаем редко, считая, что песни их спеты, что их бесполезны рецепты и суетны их побуждения. В истории видим ответы, над ней вознеся свое мнение. Примерами опытность ценна. Идеи творят результаты. Струясь сквозь духовные вены, неся то, чем души богаты. Обычаи пишут законы, что правят страстей напряжением. Сплетаются корни и кроны, во мраке смиряя движение. В лесах пролегают дороги, их мощь подчиняется воле. Но всюду границы и сроки. И память людская, не более. Овидий. Давят ложь и мораль всех, кто страхи собою питает. И потом они в ужасе давят себя и людей. Но люби безразлично, она твою правду узнает, познавая природу в обличье и силе страстей. Глупо прятать все то, что разумнее было постигнуть. Глупо то отвергать, что приятно скорее принять. Проникайте друг в друга, чтоб глубже в себя же проникнуть. Едините тела, чтобы души могли воспарять. Возлюбите свободу, в свободе любовь обретая, и осмысленность жизни на чувственных лозах растя. Предзакатное время и час, когда только светает, постигайте в объятиях, очами друг другу светя. Отобрать можно многое, золото, дом, положение, но останется что-то всегда, как бы ты ни страдал. Даже память любви, даже мысль о ней есть служение духу радости, счастью, что мудрый познал. Утешение любви есть искусство утехобольщения, и вершина его растворение в том, что стяжал. Тот посмеет писать, кто освоил природу почтения, тот достоин владеть, кто любовь свою крепко держал. Нет намеков скупых, есть скупцы, что намеков не видят. Нет бессмысленных глаз, где средь чувств расцветает душа. Так пускай от тебя, словно солнце, красавица выйдет, после ласок и слов, в предвкушении которых дрожат. Будет сослан страдалец, когда-то счастливцем прослывший, месть познает любивший, но мстителем не прослывет. Грудь забудет тепло, ибо хладом грядущее дышит. Одиночество давит того, кто иного не ждет. Грёза вечность свою сквозь томление тоски обретает. Письма в ночь улетает, чтоб призрака вновь воскрешать. Посмотри, вот звезда, это значит, что скоро светает. У всего есть итог, и не надо о нем вопрошать. Люди секулярес. Век поколения – это столетие. Он состоит из веков человеческих, словно наследство слагают наследие, жертвенно ждущие голоса жречества, что приговор прочитает молитвою, дух отпуская из пламени трепетный, образ песчаной фигуры размытою, в памяти спит меж молчанием и лепетом. Жизнь – это праздник земного и смертного. Празднество играми меряют издавна, чтобы грядущее с долей безбедную чтило ушедшее славою чистую. Для чистоты – ритуалы бесчетные, для прославления – сцены великие. Будут венки возлагаться почетные, там, где мерцают фигуры двуликие. Детство не в счет, с обретением сознания право, ответственность жизнью считаются. Это фундамент и стены для здания, в кровле которого дух обретается. Время 3 дня и 3 ночи отпущено. Юность и зрелость смыкаются старостью. Это мечтание с райскими кущами, что на земле ищет счастье в малости. Песня поэта вневременным сложена. В
памяти памятник вечным останется. Ей словно чувство само подытожено, образ мозаики в нем укрывается. Той, что идею саму воплощенную, мыслями тысяч слагает символику, истинной слово живет изреченную, то, что хранит ее малую толику. Миру подземному все подношения, миру земному пиры возлияния. Завтра судьба принимает решение, с новым столетием возвысится здание. Агриппина. Добродетель во всем и пример для других, в идеале своем, в слове стройном, как стих, и в поступках она будет славной всегда, одеяние из льна, словно в гроте вода, мать семейства, жена, нет упреков ни в чем, даже осень, весна, благ исполненный дом, строгий нрав, мягкий взгляд, мановенье руки, удостоенный рад, как течение реки, но соперница дочь, чтится мать превзойти, как ее превозмочь на прекрасном пути, что слагает из роз ее слава вперед, бег течения из гроз, и за дочерью ход, своеволье взнуздать не сумеет добро, и пристойность опять не заставит нутро, что идет изнутри, то, что было, затмит, так велось из стари, море берегу мстит, дочь судьба матерей, спор, борьба и итог, слово будет за ней, капля, влага, поток. Тиберий. Что осталось тому, кто расстался совсем, не по страсти своей, но по воле судьбы? Ненавистное бремя золотых диадем на себя возложив, словно цепи рабы. Что осталось тому, кто, любовь потеряв, видел гибель детей после славных побед? Кто боялся всю жизнь на трибунах блистав? Кто бежал и повсюду оставил свой след? Маски сброшены будут, и после трудов, что для общего блага невольник свершил, он покажет однажды, что он не таков, как знакомый всем образ, что молча служил. И Порфиру одев, с мрачным серым челом, удалится уставший в обитель свою, из обители мира, что залито злом, где жестокости праздной пианы поют. Возведет он на острове гроты любви, злодострастью чужому дорогу открыв, и наперснику скажет, владей и лови, никому, ничего, никогда не простив, будет слушать доносы, доносчикам сдав жизни семьи, имущество и города, свою тайну отчаяния всем доказав, не оставив от прошлых заслуг ни следа. На судах обвинителей он воцарит, и в защите откажет, себя защитив, и наперсника тоже он не пощадит, после жатвы лихой косаря поразив. Умолчанием законов, по страсти своей, голос воли предаст власти страха и воин, и наследнику скажет, будь злей и смелей, и наследник запомнит кровавый закон, и ему не простив, никогда ничего, ради страсти и воли убьет старика, но не сам, а наперсника, выбрав слугой, ибо душит вернее слепая рука. Калигула. Зависть безумна, безумия нет, в памяти скудной не брежет рассвет, в разуме хилом нет места добру, глупости сила, начните игру. Праздная жажда и голод без дел, вырвется каждый, кто взял и посмел, в люди без чести на стыд наплевать, долы и веси схватить и познать. Низким почет, унижение большим, злато течет, истукан недвижим, в судне бордели блудницы плывут, всюду им стелют и всюду зовут, в женах сестра и в сенаторах конь, что за игра, проигравших на кон, ставят, чтоб снова в пылу проиграть, шлюха обнова, прекрасная мать, войско идет в шутовскую войну, судно веселое тянет ко дну, смерть воздаяние, а значит сюрприз, образ безумия, что катится вниз. Клавдий. Уцелеть, несмотря ни на что, дураком среди ослепших безумцев, быть посмешищем или шутом, лучше так, чем в храби захлебнуться, уходя от угроз восходить к жерлу власти безумной незримо, в огнедышащей бездне почить, укрываясь от злобы гонимых,
При юродивом честь и покой обретают душевно больные. Он хромец подпирает клюкой позвонки государства спинные. Ведь без этого тучная плоть своим весом сорвет сухожилья, ибо монстр жирует и пьет, насаждая порядок насильем, забывая средь свитков и книг, грезит странный властитель о прошлом, том, чей образ когда-то подвиг возвышаться над грязным и пошлым, над толпою, над веком, над злом, что века увлекает и толпы, и он помнит, ему повезло, а везение не может быть долгим. Прозревают слепые порой, но слепцы никогда не прозреют. Вьется слухов бессмысленный рой, что слепят и скорее, и вернее. Подозрения с насмешкой идут, рука об руку к заданной цели, и предательство бодрствует тут. Все доделает, что не успели. Яд, не меч, свое дело свершит. Он скрывается где-то незримо, и избегнувший не избежит этой чаши, подаренной Римом. Петроний. Невольником расположения свободный у власти слывет, и властное главокружение ему дифирамбы поет. За знания его и за вкусы, что он прививает толпе рабов и угодливых трусов, предавшихся праздной гульбе. Бессмысленно бестолочь права, повадки плебеев видны, узнать и подонков лукавых, у аристократов стены, всех тех, что построились скучно, чтоб скопом к раздаче поспеть, и с ними свободный двурушно желает от доли иметь. Карьерой сомнительной движет иронии хладный искус. Свободный не может быть выше, и долг для него тяжкий груз. Долг совесть собой подменивший, что власть упразднила шутя, подвыпивший, в своре запивший, повсюду зятья и братья. Клеймо несмываемо? Полно. Актерствовать — это легко. С личиной расстаться не больно, она как слуга под рукой. В забаве есть привкус отравы, и в пиршестве тризны душа. Арбитр прощается с славой, и кубок свой пьет не спеша. Но тело — клипсидра, и время по капле из вены течет. Кто праздновал в жизни не с теми, на утро получит расчет. Паулина. Муж прекрасен, когда он по воле небес воплощает в себе их природу. Не привязан к суждениям собраний и мест, возвышая свой дух год от года. Он значение бессмыслицы не придает, мелочам отдавая внимание. У себя и других эту жизнь не крадет, обратив к жизни вечной старание. Мощь характера статью дополнена в нем, но не давит он, не унижает. Он прекрасен в ночи и величествен днем, и повсюду он славу стяжает. Славу лучшего рода, дурной вопреки, утвержденную временем правду. Его знают друзья, уважают враги, он доволен, иного не надо. Муж божественный стоек и невозмутим, утешая, прощая и веря. Долг внимания и кротости знания за ним, в нем материи правит идея. Нет презрения к делам, нет и рабства для них, правит действием необходимость. Направление все, побуждение миг и терпение тому, что родилось. Быть женой его честь, что дано заслужить, быть подругой удача и счастье. Это надо понять, чтоб затем дорожить, чтоб не потерять в одночасье. Нужен женщине лучший, прекрасный пример высших качеств, что в муже должны быть. Вот природа людей и основа всех вер, мироздание вечные глыбы. Вместе с мужем таким можно смерть разделить, ибо жизнь вместе с ним нераздельна. Так свет солнца в природе вечерней разлит, словно память, что ясно и цельно. Сенека. Надо жить, за себя отвечая, непрерывно трудясь за двоих, безрассудство и глупость прощая, и идти, невзирая на них. Ведь ошибка есть свойство людское.
Лишь упорство, как сказано, грех. Так оставим итог за собою, после горя, страстей и утех. Жизнь проста, если мы в ней находим смысл поиска сложных вещей. Простота среди качеств свободы, как богиня в святом неглиже, где служение, служба найдется, ибо долг свой платеж обретет. Только время совсем разберется, и тебя через все проведет. Запрещая, смиряйся, и только, ведь одно без другого ничто. Помни, держишь ты за уши волка, запиши этот принцип простой. Он давно уже служит тиранам, им свободная власть отдают. Удались же от дел нежеланных, не бери на себя лишний труд. Среди варваров много достойных, к ним наследие твое перейдет. Будь довольным, а значит спокойным, пусть природа тебя обретет. Смерть расставит на жизни акценты, укрепит или разрушит твой миф. Она будет ответом ответов, твою вечность собой породив. Жизнь живущего не отпускает, окропи своей кровью рабов. Ты был счастлив, пусть все это знают, от друзей до заклятых врагов. Агриппина Юния. Амбиции матери, сына на трон, амбиции матери – это закон. Препятствия, доводы, все сокрушит, смесь чувства и опыта, лезвие, щит. Пускай при рождении астролог сказал, что страшно прочтение, где рок начертал о чаде чудовище черной душе. Прощали не то еще детям уже. Родители слепнут, рожая детей. Смесь вольных и пленных влечется к мечте о лучшем для будущем, мире былых. И жребием вытащат из-под полы. За сына любого мать жизнь отдаст, жестокого злого любовь не предаст, пожертвует счастьем, отца устранит, навстречу ненастьям свой выставит щит. Лишь только бы правил, лишь только б достиг, мать шепчет в угаре и прячет свой лик, и ждет своей участи в сердце клинка, ведь сердце не учится так, как рука. Гальба. Ненасытна порода людская, в ненасытности время безвластно. Заблуждения в топке сгорают, убеждая, что жизнь не напрасна. Возрастах, как букеты иллюзий, и ошибки, корзины с плодами, для амбиций неведомы грузы, ибо им подчиняются сами. Состояние, заслуги, награды. Все ничто, если дверь приоткрыта к обретению большего клада, высшей власти, чья мощь не испита, словно хмель, что дурманит лишь видом, предвкушением сласти обмана, очарован старик неиспитым, словно юноша, жаждущий раны. Старость то искушает, что юность силой страсти берет и азартом. Дряблость немощи вновь замахнулась и пустилась в блуждание без карты. Повторяется это бесчетно, старость с мудростью часто не рядом, ибо страсть тяготится почетом, словно плотью с бесплодием хладным. Смерть природную, смертью по воле, заменяет в пылу чистолюбец, и мгновение крадя на престоле, дарит миру то радость, то грубость. Эти грезы продления жаждут, но мгновения не могут продлиться. В волнах грозных качается мачта, и корабль угрожает разбиться. В бурю гибнут или прячутся в доках, судно старое знает об этом. Но влечется велением рока бросить якорь в безмолвную лету. Атон. Наша юность кутила достаточно, позволяли мы все себе запросто. Знаем, время охотится крадучись, и копье заостряет над радостью. День мгновения света, не более, мрак повсюду, смерть только замешкалась. Так кутнем же еще в обездоленном, мире вольных, беспечных, изнеженных. Испытаем причуды властителей, всемогущих капризы коварные, насмеемся над хладом рачительным, расточительной песнью угарную, и в угаре сталь принципов избранных, испытаем палящей иронией,
Наше дело бесспорно проиграно, ставки биты золотою короною, но сомнения лихие прошедшие лишь усилят собой пламя гордости, ибо соки бурлящие вешние станут плодом познания в скорости, напитают грядущей радостью, что несли в себе жертвой юностью, о былом они в суе не каются, и о том, что скрывали под грубостью. Ныне злая усмешка возвысила сына двух поколений потерянных, и он вспомнит о доле просителя, об обиженном и обесцеленном, им воздаст он, о них позаботится, удивляя растерянных недругов, всех сразит добродетельной кротостью, исцеляя решительно недуги, выйдет в поле, отважно, решительно, жизнью жертвуя, ради спасения, так вкушает хозяин рачительный, тот, кто знает, что значит вкушение. Вителий. Чревоугодие, цель и влечение. Чревоугодие, жизнь воплоти. Нет ни воды, но вина и стечение чествует время под крики «кути», ибо кутеж означает однозначнее истин, и от него устают веселей. Но отбросы на утро почистят, ну а похмелье не думай, налей. В оргию смысл преврати, чтоб от скуки к оркам самим не отправиться впрок. Всюду пусть тянутся жирные руки, пусть осязают, что кто приволок. Лапают пусть те же лень сибарита, чувственность требует больше, вкусней. В свите начав, поведешь с собой свиту в храм своеволья меж дней и ночей. Режут повсюду, на ярких аренах, в лавках мясных и пределах святых. Так и дворец, что харчевня или сцена, час наступил, под неистовый крик толп бесноватых и воинов предавших, будет обжора венцом награжден. Пир соберет он всех памятных краше, тот, что от корму тельца посвящен. Рим — это чрево, угодье мира, все и повсюду плодят для него, чтоб сбереженная чернь прокутила, ведь у нее ничего своего. Чернь — это фон, чтобы белые тоги лучше смотрелись на пурпур смотря, там, где пируют обитель жестоких, если пришла пресыщение пора. Утром же туша разделана будет, грохот насмешек проводит ее, истина миг наказует, не судит, взявший чужое, получит свое. Колис Кверинальс. Три вершины в одной заключают средоточие веры и знания. Породнившихся град привечает для рождения и созидания. Землю вспашет война и засеет, чтобы копья взошли над полями, порожденные ветры развеют, и слова обратятся делами. Вот триады, святыни, народы, и наследие, одна сердцевина. Это числа, сокрытые коды, облаченные смыслом единым. Облачение это как небо, что светило фигуры возводит к горизонту и ловит сей невод власть и силу в мистических водах. Строить здесь привилегия правых, жить в построенном право мудрейших — это жизни и смерти застава. Здесь распаханы недра и межи. Это имя, что носит свободный, утверждая божественность граждан. И в стихиях воздушной и водной плоть земли здесь рождается дважды. Веспасиан. Бережливость среди расточительных. Скопидомство в обители оргии. Кто решает, тот будет решительным, ибо ставки отныне высокие. В привилегиях власти родившихся, возмужавшей в гонениях скудости, создан веком для роли возвышенной, усмехаясь над бременем скупости. Запах денег, не славы, изведаем среди общего опорожнения. Векселя упорядочим сметами, равновесием хаос брожения, произволу смиряя границами, храм возводим для страсти безудержной. Где толпа с искаженными лицами станет радость искать в общей кутеже. Мир игры, круг колосса очерчены,
в сердце жизни, что правом оправдано, станет символом города вечного, и всевластие, что силой украдено. Раскошелятся все, чтобы в будущем позабыть про насилие в бессилии, ибо люди всегда в общей упряжи, как рабы на галерах Массилии. Безысходность находит прощение, если шутит в кругу понимания, и разумно любое решение, что осмеяно, но не охаяно, над собою смеющийся висельник свою жизнь сохранит и прославится. В анекдотах истории письменной его имя в заглавии ставится, но чуждается он честолюбия, ибо мудростью жив возродившийся. Знает он, этот мир есть прелюдия, и божествен в нем опорожнившийся. Герон. Вселенная есть механизм, и тот, кто его постигает, не знает ни верха, ни низа, поскольку сокрытое знает. Сокрытое, что первородно, а значит вторично родящее, замес этот огненно-водный и чисел созвучие прячет. Кто мудр сочтет эти числа и свяжет стихии порождения, сольются с материей мысли и вместе продолжат творение, соцветия лучи сочетая, окружности соприкоснутся и жизнь обретут созидая, чтоб гений мог снова проснуться. Неведомы прошлому силы, что только грядущие прячет, свободу, что мысль породила, которая дышит иначе, смиряет пята предрассудков, усталой пресыщенной массы, что вечность меняет на сутки, клипсидры меняя на вазы. Мощь пара не скоро догонит, мощь духа, что плоть побуждает, кентавры быстрее, чем кони, но это наш век не познает. Он рабской силой увлекся, забыв о героях и мудрых, в нем время застыло, не льется. Вот сумерки, ждущие утро. Плиний Секунд. Служение в странстве, опыт и страсть, влечение страстное, мощная власть над миром, что трепетно участи ждет. О знание верное, верный народ! Откроет вселенную странник с мечом, мечту полуденную встретит свечой, средь моря воинственных, диких, слепых, преследует истину он за двоих. Природа история, люди лишь часть, что веком оспорено жаждут украсть, что взято отвержено, новое ждет, история мечена схваткой пород. Итоги подводятся, осень близка, и выводы просятся, рано пока, надежды сбываются сами в себе, итоги слагаются волей в борьбе, разверзнется жерло, спастись не дано, история тела, природа, вино. Тит. Все расходы мои, дело силы служить, для страны и семьи сильный должен решить, и служение избрав, о себе позабыть, может быть, он не прав, кто посмеет судить? Юность быстро прошла, не жалей и иди, многолики дела, вдаль уходят пути, услаждение страстей, отречение друзья, рок людской чародей, жизнь над смертью неся, краток праведных день, ночь порочных длина, рвется разум из стен, волю душит стена, стены двух городов, бьются в смерти за жизнь, каждый город готов защищать рубежи, град разрушив один, град спасает другой, станет праведный сын на свой путь роковой, все отдаст, чтоб его брат ревнивый предал, ибо город таков, что он сам же спасал, и ошибку признав, поздно, как и всегда, он познает, что прав, кто забыл города. Марциал. Провинциал отправляется в град, чтобы снискать и попутно вкусить. Очень пытливые в лица глядят, души пытаясь в очах уловить. Души лукавы, но разоблачит их поведение мимика жест. Как интересно, и разум не спит, сердце в восторге от действий мест. Краткость естественна, наверняка в неоткровенность объявит себя. Кто лаконичен, не встретит врага, просто столкнется, его не зовя. Лучше уж так, и вперед, налегке, к воспоминаниям о диких краях.
где лишних нет и фортуна в руке, и не снедает неведомый страх. Жизнь богемы средь дней и ночей. Что будет лучше, ты выберешь сам. Вот почитатель, но гений ничей, пользуясь случаем, выберет сан, выбрав, оденет, подобно венку. Пусть увядает, ему дела нет. Краткости хватит на нашем веку, кратна она сумме прожитых лет. Пошла жестокость, отвратна мораль, что лицемерие кормит собой. Вот покровитель, бездушная сталь, свите ее, свою песню пропой. Значит, зависим? Ничуть никогда. Просто игра, тот, кто выиграл, прав. Костью подавятся вновь господа, пир для того, кто умен и лукав. Жизнь эпиграмма или их череда, цикл не поэма ли, полно забудь. Провинциалов манят города, что в них увидят себя как-нибудь. Эпиктет. Наставник восходит к свободе из рабства. Он невозмутим и в себя погружен. Несчастье в всем мире случается часто, но редко на мир реагирует он. Лишь там, где свобода способна сразиться и выстоять страсти себе подчинив, герой, что безмолвен, умеет проститься, спасти недостойных, достойных почтив. Увечья не только природой, судьбою наносятся тем, кому путь предрешен, и раб покорится, чтоб взять его с боем в войне, что незримо, где властвует он. Тот царь, что несет в себе Бога, дыханием его оживляя природу свою. Любовь — это цель бесконечных исканий, что воин закончит в далеком краю. Тираны ссылают, глупцы изгоняют, профаны смеются, но сил у них нет разрушить ту жизнь, что такая простая, опошлить то счастье, что прячет аскет. Мир внешний беспочвен, хотя осязаем, мир внутренний прочен, хотя невесом. Реальны лишь мы, и насколько познаем свою же природу в уделе своем. Оружие ты, и доспехи в тебе же, но сила в любви, как бы ты ни страдал, познание путь, но конец неизбежен. Твой дух воспарит в рай, что ты же создал, за гробом не жизнь, воплощение иное, что нам не дано ни понять, ни постичь. Забудь, что имел, ничего за собою туда не возьмешь, как себя не величь. Всегда недосказанность. Полунамеком мы выразим больше, чем сотни страниц. Что можешь, то сделай, все прочее роком устроено будет средь масок и лиц. Домициан. Братская зависть и ревность к отцу. Чувства остались, они не к лицу взрослому мужу с гордыней большой. Ближе кто нужен, как тело с душой. Душу снедает постылая мгла. Брат побеждает, за братом дела. Слава и почести, долг и почет. Сердцу так хочется, разум так ждет. О, ожидание! Ты заодно с темным желанием, словно руно, жаждет украсть и драконьим зубам велено пасть по горячим следам. Брату отраву, заслуги себе, просто как право подняться в семье, что позабыла про душу свою, телом остыла, пригрела змею. Ненависть братская, ты словно яд, лица под масками вместе растят, вместе поднимутся солнце с луной. Разум противится, сердце долой. Иосиф Флавий. Каково это, мир поменять на противоположный по духу, щит врага над собою поднять и отдать себя в верные слуги, правду верой своей искупить, веря в то, что за чуждым прозрением лишь такому дано пережить, став по имени новую тенью. Жизнь его в оправдании пройдет, что спастись невозможно иначе, что когда мощь по свету идет, тень ее все разумное прячет, что разумно, то можно спасти путем сдачи на милость той воле, что себе не желает простить чуждым миром начертанной доли. Манускрипты в словах берегут то, что арка триумфа рисует, все сокровища в руки врагу, что о смысле все чаще тоскует.
безотчетно к забвению стремясь, в мире силы, что не подконтрольно, и собою самим тяготясь, все же правит вселенную доль ней. Поднят мир на копье и древко, благодетель в руке своей держит. Выбор сделан, и он роковой, с каждым выбором новые межи, встреча грани и шрама, предел, что границей миров называют. Кто по ней идет, тот уцелел, свою жизнь по частям отдавая. Только он не заметит того, что раздал себя с тенью сроднившись, и почета вкусив своего, навсегда обретет свою нишу. Азия Романа. Покорение просторов Востока по стопам божества и легенды. Это страсть, что карает жестоко, и оракул, дающий ответы, и краса, что ласкает и манит, подменяя усладу расплатой. Победитель, кто выше желаний, побежденный в пустыне заклятой. Простота с утонченностью бьется, и суровость срывается к неге. В руки змей никому не дается, ибо скрыт он в самом человеке, в том, кто лики, как кожу, снимает, кто ползет, нападая внезапно, что кольцо постепенно сжимает, продолжая борьбу неустанно. Яд оставлен врагу напоследок. Много способов для сохранения. Миражи возникают с рассветом, растворяясь в огне откровения. Из народов творя в одночасье те державы, что мир поглощают. Гнев бессилия всегда тем ужасней, чем величие сильнее прельщает. Будет лучшее взято с улыбкой, будет месть обустроена тонко, будет лесть осязаемой липкой, и ходить будет ревность по кромке, сотворяя и вновь разрушая, войны волнами станут морскими, что подножия скал оглашают своим грохотом, пеной и дымом. Здесь погибнет гордыня былая, оправдание ища и забвение. Это змей, что себя поглощает, божество и легенда прощения.